Добре, передаю слово Олександру Колику, який вже не перший раз доповідає. Нас завжди роблять такі змістовні і грунтовні доповіді. Сподіваюся, на цей раз він зможе повністю розкрити тему ретарху. Олександр. Здравствуйте, мене зовут Колік Олександр Я сьогодні постараюсь немножко розказати про ліфтарзі, що він таке, як його правильно настроить, как настраивать не надо, ну, и какие-то там не несколько, возможно, интересных кейсов, которые, э, которые были, которые удалось э, реализовать. Э, ну, кто знает, что такое тактинг, кто его уже использует в своей работе? Супер, ну, половина точно использует, остальная половина, наверное, будет интересна. Э, ну, фактически, да, все, все знакомы с такой ситуацией, люди ходят, что-то выбирают, да, и там вот как, как, как типично на рынке, мы обязательно к вам вернемся, но потом, скорее всего, не возвращаются. А с помощью ретаргетинга, ретаргетинг это такая штука, в которой мы можем показать рекламу на сторонних сайтах, в социальных сетях, в общем, где-то, тем людям, которые уже были у нас на сайте, либо тем людям, которые занесены в нашу... Какую-то базу. То есть на сегодняшний день мы можем даже показывать часто рекламу э, тем людям, которые на сайте вообще у нас не были, но у нас есть о них другая информация, так называемый CRM-ретаргетинг. Э, как это выглядит? Ну, опять же, думаю, все это видели. Э, пример с розеткой очень показательный. Но вы заходите на какой-либо сайт, посмотрите книжечку, посмотрели эту книжку, она вам чем-то не устроила, цена, там, или просто вы ее не хотите покупать, и вы ушли. Зашли на другой сайт почитать новости и видите, что у вас преследует собственно, рекламу того товара, который, который вы ранее просматривали. Это может быть либо реклама товара, либо вообще реклама сайта более общая. Ну, то есть, ну, в результате вы видите рекламу того сайта, на котором вы уже побывали. Почему, почему вообще ретаргетинг актуален? Ну, наверное, если у вас есть какой-то интернет-магазин, там очень любые проекты в мире или цели, то, наверное, знаете, что там, большинство людей, подавляющее большинство людей, нужных вам целей не достигают. То есть, если у вас интернет-магазин, то ну, вот, там, средняя конверсия в интернет-магазине, наверное, 1-2%, ну, в зависимости от тематики, от других особенностей. С 98% и больше процентов людей, которые у вас побывали, они у вас ничего не купили. А, опять же, там, в среднем по больнице порядка 50-60% всех людей, которые даже добавили товар в корзину, в итоге его не покупают. Ну, по каким-то причинам, корзина у вас неудобная, нашли, не найти дешевле там, и так далее. Ну и много людей просматривают несколько сайтов до момента принятия решения о покупке. Соответственно, все эти люди, если мы их не будем показывать повторно рекламу, то, скорее всего, мы их потеряем, потому что они про нас с большой долей вероятности не вспомнят. Если мы будем показывать рекламу то есть тем людям, которые у нас уже были, то вероятность продать им то, что нам нужно, она значительно увеличивается. Когда вообще можно и нужно использовать ретаргетинг? Ну, самые простые вещи, это, во-первых, когда нам нужно что-то продать. Человек зашел к нам на сайт, посмотрел товар, но не купил. Мы ему показываем рекламу, ну и, собственно, целью этой рекламы есть продажа. Второй вариант – это до продажа. Человек зашел к нам на сайт и что-то все-таки купил. Он купил у нас, например, фотоаппарат. Но мы к фотоаппарату ему в дальнейшем можем допродать сумку, карту памяти, там, объективы, вспышки и все-все-все, что нужно для этого всего безобразия. Соответственно, знаем, что человек у нас покупал фотоаппарат, мы можем показывать ему те товары, которые потенциально могут быть ему интересны. Ну и вариант еще с узнаваемостью бренда. То есть ретаргетингом мы можем повышать узнаваемость своего бренда, периодически показывая, напоминая пользователям о том, что мы есть. Существует фактически два основных вида ретаргетинга. Это поисковый ретаргетинг, который основывается на поисковых запросах пользователя, и поведенческий, который основывается на поведении пользователя непосредственно уже на нашем сайте. Но ну, вот сегодня в большей части я расскажу именно про поведенческий ретаргетинг. А, Кому мы можем показывать? Ну, самые основные, самые простые примеры – это, в принципе, люди, которые вообще были у нас на сайте. А, то есть не, не важно, что они сделали, не сделали, они просто зашли к нам на сайт, мы ну, можем, конечно, показывать рекламу. Можем показывать рекламу более, а, так, более целенаправленно. Например, как я уже говорил, тем людям, которые зашли на сайт и что-то у нас сделали. Например, что-то купили, просмотрели определенное количество страниц. Либо наоборот, пользователи, которые что-то не сделали. А, ну, из тоже из частых, уже более конкретных примеров, это показы рекламы. Например, людям, которые зашли в корзину, но заказ не оформили. Людям, которые уже что-то покупали, и мы им хотим что-то продать. Людям, которые, например, открыли наше электронное письмо, мы им отправили рассылку с новостями, акциями, там, с чем-то еще. Они письмо прочитали, но, например, не перешли по ссылке из письма. Мы можем таким людям тоже показывать, показывать рекламу. Мы можем показывать... Опять же, рекламу, которая людям, которые совершали определенные действия, просмотрели определенное количество страниц, нажали на какую-то кнопку, просмотрели страницу с контактами или наоборот не просмотрели страницу с контактами. Все эти э, сегменты, все это определяется исключительно вашими целями, что вы хотите сделать с человеком, который у вас уже побывал. Как технически, это, как технически работает ретаргетинг? Человек ну, первично заходит, естественно, к вам на сайт. На сайте у вас должна быть установлена, установлена должен быть установлен код системы, которая в дальнейшем будет обеспечивать показ этой рекламы. То есть э, эта система при заходе человека на сайт выдает человеку печеньку, ну, за то, что он, собственно, зашел, ставит ему куку. А в дальнейшем, э, когда человек заходит на сторонний сайт, э, если на этом сайте есть система, показать рекламу по ретаргетингу, то она узнает этого человека по наличию куки, она знает, где, где был этот человек, что он смотрел, какие-то данные о нем знают. И в результате пока происходит показ рекламы по заданным параметрам. Где мы можем показывать рекламу? Мы можем показывать ее, естественно, на сторонних сайтах, мы можем показывать эту рекламу в email рассылках, мы можем показывать ее в соцсетях, ну и даже в смс-ках. В принципе, если человек там, если у нас есть его мобильный телефон. По рекламе на сторонних сайтах. Ну, естественно, это самый частый, самый частый вариант. Я уже показывал примеры, как это выглядит. Ну, и все вы, естественно, видели. Особенность показов, в принципе, любой рекламы по ну в том числе на сайтах, это ориентация на пользователя. То есть мы не ориентируемся на место размещения. В любом случае идет ориентация на конкретного пользователя. То есть человек может зайти к вам на сайт украинский, а потом зайти на Нью-Йорк Таймс и там увидеть нашу рекламу. Неважно, где ходит человек, главное, что мы о нем что-то знаем и можем показать ему эту рекламу. Основные ретаргетинговые системы, в принципе, самые-самые популярные, которыми пользуются большинство людей в Украине, это, наверное, все-таки Google AdWords и Яндекс.Директ. Эти системы самые простые в настройке, они не требуют там, практически никаких дополнительных знаний. Если, если вы уже работаете с обычной контекстной рекламой, вам даже там не надо дополнительные аккаунты заводить в AdWords и в Директе, вы можете прямо со своего аккаунта настраивать ретаргетинг через эти системы. Если брать украинские системы, то опять же их на сегодня достаточно много, но из самых популярных это Admixer C8, это Sales House и Mi6, Recreative, Mag. ну и на самом деле очень-очень много этих систем. Эти системы могут уметь работать как со статическим ретаргетингом, так и с динамическим ретаргетингом. Из относительных минусов, которые, которые могут быть у ретаргетинга, но ну, на самом деле это высокий порог входа, если рассматривать, э, высокая цена входа, если рассматривать систему, которая отличная от э, Яндекс Директа и Google AdWords. Люди, вот банальный пример ретаргетинга, люди возвращаются, вот ретаргетинг в действии. А, да, ну, еще из относительных минусов ⁇ это сложность, если мы хотим показывать рекламу именно тех товаров, которые люди у нас уже просматривали, так называемые динамические товарные ретаргети, то может возникнуть сложность вот, как раз созданием динамических товарных объявлений. Здесь уже может потребоваться помощь программиста. Что такое динамические товарные то есть Представьте, вы зашли на сайт, там, на ту же розетку, и посмотрели три товара, неважно связанные они как-то друг с другом или нет. И потом зашли вот на украинскую правду и видите, собственно, те товары, которые вы просматривали. Работает это абсолютно там, для всех тематик, там, техника, обувь, обувь, одежда, отели, вот, если вы там что-то выбираете. Все это работает, можно показываться абсолютно нормально. Из особенностей товарного ретаргетинга. Как я уже сказал, мы в товарном ретаргетинге показываем людям именно те товары, которые они уже смотрели. Во-вторых, мы можем э, людям, зная, что они просматривали эти товары, мы можем показывать им э, похожие товары. Ну, например, там товары, которые дороже стоят, чем, чем тот товар, который человек просматривал, наоборот, дешевле. А, ну, как я уже говорил, да, относительная сложность реализации, потому что для создания динамических баннеров может потребоваться помощь программиста и опять же там особенность мы можем пользователю что-то допродать если мы знаем что у нас что-то купил из систем которые обеспечивают товарный ретаргетинг ну, на сегодня опять же практически это большинство систем умеют это делать пытаются это делать ну вот я перечислил наверное основные которые есть которые можно пользоваться которые работает а от в Украине через динамические, и напрямую через динамику пока не работает. Работает только через партнеров. Что-то сломалось. Место, где мы можем показываться, это ретаргетинг в соцсетях. Естественно, мы можем делать ретаргетинг на сегодня, наверное, во всех современных соцсетях. Facebook, Контакт и Таргет Мой Одноклассник. Вот работает это абсолютно точно так же, как и на сайтах. Вы там вот по работе зашли посмотреть на какой-то сайт, там, да, на какой-то товар, посмотрели, ушли, и потом он вас преследует вот, конкретно в Facebook. Ретаргетинг в Facebook основные системы, которые обеспечивают его, с помощью которых можно его организовать, это система социоматики и адрог. Вот через эти системы вы можете там, аналогичным образом показывать свои товары в социальных сетях. Второе, ретаргетинг ВКонтакте немножко интереснее. На самом деле, ретаргетинг ВКонтакте позволяет, вот там, в отличие от Фейсбука, ну, такой, немножко больше параметров использовать, чем в Фейсбуке. Ну, Во-первых, естественно, мы можем показываться тем, тем людям, которые у нас уже были на сайте, то есть установив код, аналогично коду AdWords, например, коду ремаппетинга AdWords, мы можем метить этих людей и, соответственно, в дальнейшем показывать им рекламу. В ВКонтакте есть еще другая особенность, мы можем показывать рекламу людям, Например, по номеру телефона. Зная номер телефона человека, мы можем показывать его, ему рекламу ВКонтакте. Ну, естественно, если он ВКонтакте зарегистрирован, ну и там зарегистрирован конкретно под этим номером телефона. А, то есть фактически, если человек к вам пришел, например, в магазин, в реальный, не в, не в интернет-магазин, и вы взяли у него номер телефона, то вы можете потом показать ему рекламу ВКонтакте. Человек даже у вас на сайте никогда не был, а вы ему рекламу показываете. Вот это там, одно, одно из направлений CRM-ретаргетинга, когда вы собираете какую-то базу, там, не связанную с тем, что человек был уже у вас на сайте, и потом показываете ему рекламу. Во-вторых, вы можете показывать рекламу людям, зная их и мои. То есть если у вас есть, например, база, база пользователей, покупателей, которые оставляли с вам, вам свои контактные данные, электронные адреса, вы в дальнейшем можете этим людям показать рекламу ВКонтакте, опять же, если они ВКонтакте зарегистрированы, ну и зарегистрированы под этим email. mail а, Еще одна особенность – это возможность показа по ID пользователя. У каждого, а, у каждого пользователя ВКонтакте, ну как в принципе, наверное, везде, есть какой-то идентификатор. Мы можем собрать эти идентификаторы и в дальнейшем показывать этим конкретным людям какую-то рекламу. Есть системы, как платные, так и бесплатные, которые позволяют собрать, ну, как, как это технически работает. Есть какой-то, например, запись ВКонтакте, на как, в какой-то группе, неважно где. И у этой записи есть, например, там кто-то ее там 20 раз лайкнул, 20 людей лайкнул. Мы можем предположить, что если люди эту, эту запись там лайкнули, что-то здесь сделали, прокомментировали, то они более заинтересованы в том товаре, продукте, услуге, в том направлении. Вот которые они комментировали, лайкали и что-то там с ним делали. А, по факту, ну, вот наш там, банальный пример, очень, наверное, плохо видно. Ну, презентацию у вас будет, я на словах пока расскажу. А, две, две, группы, там, две, две группы пользователей. Первая группа пользователей — это пользователи, которым реклама показывалась. Обычная таргетированная реклама по интересам. Вторая группа пользователей — это а, реклама, ВКонтакте, опять же, которая показывалась людям, которые предварительно лайкали определенные посты в определенных сообществах. Эти ID пользователей этих людей были собраны вот с помощью какой-то из этих программ, даже не подскажу какой, добавили их в базу ретаргетинга и исключительно по ним показывали в дальнейшем рекламу ну, опять же, очень-очень плохо видно, объем трафика от этих людей был значительно меньше, он там был в 4 раза меньше, но конверсия по ним была больше, чем в 2 раза выше. То есть 4 процента вместо, вместо 4 с копейками процентов, 11 с копейками процентов. Больше, чем в 2 раза выше результат по рекламе. Еще такой небольшой кейс, это кейс с ретаргетинговым кликантером. Ну, наверное, все знают эту штуку такую. Когда вы заходите на какой-то сайт, кликаете, неважно, по ссылке, просто там по тексту, и у вас под вашим сайтом или над вашим сайтом, который вы просматриваете, открывается окно, открывается другой сайт. То есть вы его на самом-то деле просматривать и не хотели, но по факту вот, вот он вам показывается. Он обычно всех раздражает, все его сразу закрывают и, и уходят проводили эксперимент нас вот как раз с Кликандером, но который показывается только тем людям, которые уже были у нас на сайте. Но результаты примерно следующие. За 4, за 4 месяца там, было огромное количество переходов. Конверсия, если посмотреть, конверсия достаточно низкая. Она 0,22%. При том, что, например, в среднем по этому магазину конверсия почти, там, почти 2% достигает. Но за счет очень низкой стоимости перехода у нас получилась очень низкая стоимость заказа, которая ну, по факту там, даже ниже, чем э, стоимость заказа с вышла. Э, вот, то есть вышла. Э, даже вот через ретаргетинг, даже иногда очень такие надоедливые инструменты, которые не работают в других, в других направлениях, вот как они могут нормально работать. А еще, один из, еще один такой небольшой кейс, это там, больше любят такое делать в себе сети. Ну, естественно, все вы видели, наверное, вот такие вот тизеры. Да? Вот какие-то картинки с подписью, которые обычно размещаются тоже не на самых хороших сайтах. И куда-то там ведут, предлагают вам что-то купить. Вот один из кейсов, через такие тизеры предлагали купить э, чудо-продукт кокосовое масло. Э, было, был, собственно, выплыв, который людей сюда приводили из тизерных сетей, они там видели цену в 200 гривен, э, какое-то количество покупало, какое-то количество уходило, естественно, больше уходило. Э, и что сделали там, через какое-то время? Когда собралась база, людей, которые переходили из тизера, может, ну, все-таки это люди заинтересованные, раз они перешли, они видели рекламу, они на нее кликали, а, но не купили. Когда собралась база пользователей, создали второй лендинг со стоимостью товара ниже, на 30 гривен. Создали для этой группы, для этой аудитории отдельное объявление, а, написали, что вы у нас уже были, ну, чтобы они вспомнили, наверное, что, почему мы это показываем. Написали, что у нас товар стал стал стоить 30 гривен, и они говорили, вернитесь, ну потому что уже дальше вам эта штука точно нужна. Но и они на самом деле вернулись. Вернулось, вернулось их немного, если посмотреть, то есть вернулось их там порядка 10%, 15% от той базы, которая вот была собрана. Но стоимость конверсии была значительно-значительно ниже. Даже с учетом того, что была 30 гривен скидка на заказ стоимость конверсии, даже с учетом скидки, была все равно ниже, чем стоимость конверсии без, без ретаргетинга. Ну и несколько, наверное, на, напоследок, на несколько таких коротких, коротких советов. Ну, Во-первых, нужно для ретаргетинга обязательно сегментировать аудиторию. Нельзя всем людям, которые приходили к вам на сайт, показывать одно и то же. Вы можете сегментировать, опять же, там, аудиторию по времени пребывания. Например, разделить аудиторию на людей, которые с момента посещения сайта, которым прошла, например, неделя, две недели, месяц, и показывать им разные сообщения. Можете показывать сообщения людям, которые были там, на разных страницах, разных разделах вашего сайта. Вряд ли, если человек интересовался у вас там, женскими одеж женской одеждой, ну, вряд ли его там, холодильники заинтересуют. Ну, то есть, может, ему, конечно, интересны холодильники, но, там, скорее всего, не в разрезе вашего сайта. Второе — это Старайтесь показывать какое-то индивидуальное объявление. Вот один из интернет-магазинов Rage UA вот, показывает такое объявление людям, которые добавили товар в корзину, но не оформили заказы. Вот веселая собака предлагает, или грустная собака есть, предлагает прийти и вернуться, оформить свой, свой заказ. Вот как я уже показывал, ну, на самом деле очень хорошо работает какое-то уникальное предложение. Вы можете дать людям э, скидку за заказ, например, если они у вас уже что-то покупали. Вот там э, магазин Е5, это российский магазин, он знает, что человек уже что-то покупал у него на сайте и дает э, на повторную покупку скидку тоже через ретар. Через это очень хорошо работает. Не нужно пользователям очень сильно надоедать. То есть не нужно ему показывать, если он у вас уже был на сайте, но ничего не купил, не нужно ему показывать рекламу там, месяц по 10 раз в день. А, на самом деле частота, а, количество показов должно определяться экспериментальным образом. Тут единственное мнения, какого-то совета быть, к сожалению, не, не может. Но а, старайтесь ориентироваться на то, чтобы ваша реклама не показывалось, там, пользователю 100% времени. Во-первых, она ему надоест, а во-вторых, все равно ничего не купит у вас уже там, через месяц. По оценке, самого, по оценке самого канала, ну, наверное, как любой канал, очень сложно и, наверное, где-то неправильно оценивать его вот по прямому взаимодействию, поэтому нужно, нужно смотреть, нужно ориентироваться на многоканальные последовательности, вот, например, которые есть в аналитике, те же самые. То есть можно увидеть, что до момента конверсии там, человек вот подчеркнуто красным там, был, в, был у нас пришел к нам через пять различных критерий систем. Вот там в другом в другом формате, ну это там небольшая выдержка там шесть. А, Опять же отсюда возникает там просто вопрос, сколько таких критерий систем нужно использовать? А, Тут то, тоже единственного верного ответа нет. Нужно использовать те системы, столько систем, которые дадут вам максимальный охват. То есть, например, там Google AdWords не не может показывать вашу рекламу в социальных сетях на сегодняшний день. Поэтому, если вы хотите показывать ретаргетинг в социальных сетях, то нужно использовать AdWords плюс что-то еще, что умеет показывать рекламу в соцсетях. сетях. Если рекламетинговые системы используют одних и тех же партнеров, ну, например, там все они показывают в итоге рекламу через Google AdWords, то использовать их все смысла нет, потому что они будут как минимум конкурировать между собой, и вы будете постоянно переплачивать. Ну и еще такая а, не, не, небольшая штука, небольшая можно использовать, а, можно собирать аудиторию не только со своего сайта, но и с каких-то сторонних сайтов, а, с партнерских. Вы можете договориться, например, вы занимаетесь продажей айфонов, условно говоря, там, мобильных телефонов. И есть какой-то другой проект, который занимается продажей а, там, чехлов для этих телефонов. Вы можете поменяться, вы поставите код на сайт чехлов. Чехлы поставят на ваш сайт, и, и в дальнейшем вы сможете показывать вот, перекрестную рекламу. Например, зная, что человек купил у вас телефон, скорее всего, ему нужен будет чехол. И вы можете показывать рекламу, этому же человеку уже более адресно, но рекламу там вот, вот чехол. А, опять же, вы, например, можете поставить свой код, договориться с кем-то на каком-то тематическом блоге. И зная, что человек просматривал какую-то статью тематическую, либо еще что-то, показывать уже дальше свою товарную рекламу этому человеку. На этом у меня пока все. Спасибо.